привет! Сегодня я покажу вам свою тренировку на жиросжигание и упругость. Покажу вам свои любимые ПП-рецепты, так как вы меня тоже давно об этом уже просите. И еще расскажу про нашу новую квартиру и покажу кое-что про это. Ну а сейчас я уже вовсю разминаюсь. 5 минут до первого пота, как всегда. Кстати, видео «История моего тела» оказалось делать сложнее, чем я думала, так как большинство старых фото на жестком диске, который год назад упал и накрылся. Но я постараюсь в течение недели как-то решить эту проблему. Кстати, если у вас есть советы, как восстановить жесткий диск, пишите в комментариях. Но я уже делаю разминочный подход. Делаю его с пустым грифом, соответственно. Делаю 15 повторений. Далее вешаю блины по 5 килограмм с каждой стороны. И с этим весом буду делать тоже 15 повторений. Это у меня тоже как разминочный подход. Я сейчас, в принципе, пока работаю с легкими весами, не более 30 килограмм плюс вес грифа. Так как я все еще подготавливаю тело после годовалого перерыва и послеоперационного периода к более тяжелым нагрузкам, а также оттачиваю технику. Конечно, тело помнит технику, но чтобы переходить к более тяжелым нагрузкам, надо отрабатывать ее получше. Обязательно, девчонки, обязательно серьезно относитесь к технике. Пока не уверены в ней, не повышайте нагрузку, чтобы не было травм. Обязательно концентрируйтесь на мышце, которую качаете, сжимайте, прожимайте ее. Старайтесь совершать движения четко за счет мышцы, которую вы качаете в данный момент. Ни в коем случае не перекидывайте нагрузку с ягодиц на спину и не поднимайтесь за счет спины ни в коем случае. Если сил не хватает и такое начинает происходить, то заканчивайте упражнение. А я повесила еще по 5 килограмм с каждой стороны, итого у меня получилось 20 килограмм плюс вес грифа. Сегодня я буду работать с этим весом, 4 подхода по 15 повторений. Первые 2 разминочных подхода не в счет. Сейчас у меня вот такая интенсивность тренировок, точнее сейчас у меня интенсивная довольно-таки тренировка в этот раз, но я меняю интенсивность и рабочие веса, и количество повторений раз от раза. В данный момент это вот мне подходит. Но это не значит, что вам подходит такое. Возможно, вам нужны постоянно похожие тренировки или вообще другое количество подходов, другое количество, другие веса и вообще другая специфика. Потому что мы все разные, у нас разное телосложение и вообще много разных моментов, поэтому всем нужно индивидуально подбирать. Поэтому я и прошу девочек мне присылать свой вес, свои фото, свою историю, чем вы занимались когда-либо, свои параметры, уровень выносливости, чтобы максимально подобрать лучшие тренировки именно для вас, составить наиболее эффективную программу. Поэтому, если вы хотите этого, хотите заниматься со мной, хотите, чтобы я вам подобрала программу наиболее эффективную для вас, то пишите мне на почту сообщение «Хочу похудеть». Но я делаю выпады по 15 повторений каждой ногой. Выпады, те же приседания, тут также движение начинается от отведения ягодиц, а не от сгиба ноги в колени. Также делайте подконтрольно, прижимая ягодицы, а не лишь бы поскорее сделать и бросить эту штангу. Выпады я сделала 3 подхода по 15 раз каждой ногой. Теперь перехожу к тяге. Тоже тут очень важно все делать, естественно, за счет ягодиц. И низко не опускаемся в данном виде. И поднимаемся тоже четко за счет того, что сжимаете ягодицы. Я делаю сейчас 15 повторений и потом сразу же по одной ноге тоже по 15 повторений. Это вы просто отставляете одну ножку назад, давите на пяточку впереди стоящей ноги и как бы вес тела на впереди стоящей ноге, соответственно, и тоже также за счет сжимания ягодицы вы себя поднимаете. Это просто убийственно. Те, кто не чувствует ягодицы, в данном выполнении точно почувствуют. Правда, я так стою со стороны, как будто бы я писать хочу. Довольно-таки смешно, но как есть. Но очень крутое вот такое упражнение. Ну и дальше, после того, как я тоже 3 подхода таких сделала, что 15 раз 2 ногами, и потом по 15 каждой ногой, это 1 подход, и так 3 подхода, я перехожу к жиму сидя. Делаю с широкой постановкой ног, давим также на пяточки. Сейчас у меня там висит 40 килограмм.
с той стороны, если вам видно. Вот, потом я сделала один подход, повесила еще 20-очку. Делаю я здесь по 15 повторений тоже. В данной тренировке у меня многоповторка, и я работаю на 15 повторений. Не забывайте пить обязательно, конечно же, после каждого подхода маленькими глоточками, потому что вы потеете, вашему организму нужна дополнительная вода. Ни в коем случае не пренебрегайте этим. Ну, а я продолжаю. Тут также я делаю в этом упражнении, делаю 3 подхода в данный момент в этой тренировке, и также по 15 повторений. Собственно, с этим весом я так и работала все повторения далее. Больше не повышала на этой тренировке. Ну а потом я перешла на разведение ног. Я всегда делаю это до отказа, это упражнение. Тоже старайтесь пошире разводить и сжимайте ягодицами именно. И я сначала ставлю большой вес, делаю сколько могу, я здесь даже не считаю, просто делаю до просто нереального жжения, как с прессом ситуация, потому что это такое более добивочное упражнение уже. Потом, когда сделаю до отказа, я уменьшаю вес на одну плиточку, делаю еще, потом еще уменьшаю, а после этого я переношу корпус вперед и делаю вот в данном виде это упражнение, продолжаю делать, тоже уменьшая вес раз от раза. Но я здесь не отдыхаю, просто добиваю ягодицы, направляю туда кровь, чтобы все прям там налилось кровью. Очень крутое упражнение, конечно, но это не заменит вам приседания, это просто уже как добивочное упражнение в конце, или в самом начале для тех, кто плохо чувствует ягодицы. Ну а потом я пошла на, соответственно, отжимания в гравитрон, подтягивания. И сразу ко мне подошел какой-то парень, как только я туда пришла, я имею в виду, что как назло, не дал мне подтягиваться спокойно. Но, в общем, я сначала ставлю маленький противовес, относительно маленький противовес для меня, делаю определенное количество раз. Сейчас я работала тоже я уже не помню, кстати, на 15 или на 12 повторений, вроде бы на 15. Да, я в этой тренировке все в основном на 15 делала. Потом я поставила, сразу без отдыха, поставила противовес чуть побольше и еще сделала сколько смогла, я уже не помню точно. Ну и подтягиваний я сделала только 2 подхода, но вот в таком стиле, что сначала с маленьким противовесом, а потом сразу же ставлю больший противовес и делаю еще добивочные. Потом перехожу к следующему упражнению. Здесь тоже внимательно следите за тем, чтобы делать движение четко за счет спины. Вы лопатками подтягиваете, сводите лопатки и мышцами спины подтягиваете к себе ручки. Не руками работаем, не локтями, а все за счет спины идет. Пожалуйста, концентрируйтесь, чувствуйте свои мышцы, над которыми вы работаете в данный момент. Не делайте просто так, не тягайте. Разумеется, опять нужно попить, как же без этого. Отдохнуть и сделать еще. Здесь я тоже работаю на 15 повторений, и это упражнение я сделала 3 подхода. Далее я опять возвращаюсь в гравитрон, чтобы проработать свои трицепсы. Руки я особо не прорабатываю, потому что они у меня очень отзывчивые и очень быстро растут. Мне это не нужно. Жалко, что у меня попа так не растет, как мои руки. Но все равно их нужно прорабатывать, потому что мышц вот после этого долгого перерыва без тренировок у меня мало осталось. И я не хочу, чтобы у меня где-то что-то висело. Мне нужно качественное тело. Поэтому я прорабатываю все мышечные группы.
Ну и тут также я сначала поставила вес побольше, ну точнее маленький противовес поставила, чтобы мне было тяжелее. А в следующем подходе я уже сделала противовес побольше, потому что сил осталось меньше, и вообще тренировка такая довольно-таки сложная, энергозатратная. Но я стараюсь выкладываться на каждой тренировке. Если уж пришла в зал, то поши. Не надо так, что пришла в зал и балду пинаешь, ты скажем, да, чисто там пару упражнений сделал такой и пошел довольный, галочку поставил. Смысла в этом нет, можно тогда вообще не ходить. Если уж пришли в зал, то потратьте время в полную силу и выложитесь, и проведите тренировку как следует. Но у меня тут все подзабилось, и я просто немножечко растянулась после подходика. В общем, этого упражнения я тоже сделала. Это обратное отжимание. В гравитроне я тоже сделала их 3 подхода по 15 повторений. Далее я иду на пресс. Это упражнение, я думаю, всем знакомо. Тоже старайтесь здесь работать чисто за счет мышц пресса. Прижимайте, ну, как бы спина и ягодицы ваши должны быть прижаты к спинке. Старайтесь не прыгать и делать просто подконтрольно за счет мышц пресса это упражнение. Тут я не считаю никогда, я вам уже говорила, что в прессе я никогда не считаю. Делаю просто до отказа, сколько могу, и даже если я уже под конец не могу выпрямлять ноги, то я все равно делаю уже с полусогнутыми ногами, кое-как, там еле-еле подтягивая, но делаю, пока уже просто полнейший отказ в прессе не наступит, что я уже вообще не могу сделать ни одного разика. И это лучше всего. Потом, после этого упражнения, сразу иду делать на коврик упражнения, не отдыхаю, ну вот отдых просто пока я дошла до коврика. И тут тоже начинаю делать все эти упражнения, которые на мне хорошо работают, которые я чувствую хорошо. Начинаю делать до отказа, не считаю ничего, просто делаю одно упражнение. Как только у меня жечь начинает нереально, я буквально там 10 секунд отдыхаю и перехожу сразу же к следующему упражнению. Это, кстати, упражнение я в Тодосе узнала, когда еще там занималась, выступала с ними. Мне так нравилось, нам включали музыку громко, и мы делали это упражнение все, и когда музыка затихала, такие оры, было смешно. Это упражнение тоже очень крутое, но не разбалтывайте себя, тоже поднимайтесь за счет мышц пресса, обязательно. Прожимайте пресс хорошенько, пресс любит жесть, он любит, когда вы его прорабатываете прям по полной. Ну и, конечно же, куда без этого упражнения. Вы тоже, кто смотрит мои видео, знаете, что я его люблю и часто делаю, практически всегда, потому что тоже хорошо чувствую пресс. Ну а вот тут это вообще тоже очень-очень эффективно, но в принципе энергозатратное, потому что вы еще работаете ногами, у вас упор на руки. Ну и пресс здесь очень-очень хорошо чувствуется. Дальше я делаю планку сразу без отдыха, стою сколько могу, честно говоря, я не считаю, поэтому даже не могу вам сейчас сказать, какой у меня там рекорд, но делаю просто вот пока я уже не упаду, и потом после планки буквально 10 секунд отдыха и снова перехожу к этому упражнению. Старайтесь попочку сильно не задирать наверх в нем. Ну и потом, я, кстати, делаю сейчас из йоги разные упражнения для спины, потому что у меня есть протрузия еще с моего танцевального прошлого. И могу вам показать эти упражнения, если хотите, так что дайте мне знать в комментариях, напишите, хотите ли вы из йоги упражнения для спины, которые я использую. Ну и, конечно, небольшая растяжечка в конце. Насчет квартиры, что хотела сказать. Нам, наконец, дали ключи от нашей новой квартиры, но там пустые стены, надо делать ремонт с полного нуля. Квартира небольшая, но мы хотим сделать стильный ремонт в светлых тонах. И я хочу спросить, есть ли среди вас, моих зрителей, люди, которые занимаются ремонтом. Если вы действительно качественно делаете, то хочу предложить вам бартер. С нас материалы, съемка профессионального видео о ремонте,
так как мой парень, он как раз снимает рекламу и профессионально занимается видео, так что о качестве не беспокойтесь. И также реклама вашей фирмы или ваших услуг на моем канале, в моем Instagram. Ну а с вас качественная работа, именно качественная, так как я никогда не буду своим зрителям рекомендовать что-то, чем сама недовольна. В общем, если вы готовы к такому сотрудничеству, пишите мне на почту. Ну а теперь расскажу вам про свои любимые ПП-рецепты. Вот это мой самый стандартный прием пищи, зеленая гречка с индейкой. Сейчас я быстро расскажу вам, как я ее проращиваю, то вы спрашиваете. Вот я насыпаю зеленую гречку в такую емкость широкую, потом заливаю водичкой, чтобы накрылась гречка сверху, и потом просто оставляю на 5 часов ее стоять, эту гречку под водой. Потом через 5 часов я эту воду сливаю, промываю гречку и оставляю ее проращиваться. Можно накрыть какой-нибудь влажной тряпочкой или марлей, и через сутки она прорастает. Вот такая вот. Ну, через 2 суток уже более длинные росточки. Моя любимая. Ну и потом просто я беру пару охапочек, это 100 грамм получается гречки, я по 100 грамм обычно ем. Вот, промываю ее, заливаю кипятком и оставляю минут на 5, чтобы она стала помягче. Накрываю крышкой и все. Потом кушаю, сливаю водичку и кушаю. Ну и еще я всегда ем с гречей обычно индейку, это мое самое любимое такое мясо. И я что-то в последнее время подсела на черный перец. Я не солю ничего никогда, но вот черный перец мне понравился в последнее время. Хотя, конечно, если у вас какие-то проблемы с животом, то не рекомендую, это опасненько. Но если все окей, то можно. Для вашего похудания это только на пользу пойдет. А также розмарин еще тоже немножко добавляю для вкуса. Это меня Игорь Сыроед подсадил на розмарин. И Тёма в том числе. Ну, от Игоря как-то пошло. С ростбифом, ростбиф, который готовит. Ну и все, потом в гриль просто кладу, и буквально через несколько минут индейка готова. Так вот я быстро готовлю себе завтрак и обед. Потому что в основном я ем зеленую гречку с индейкой. Ну, здесь у меня большой кусок, обычно я поменьше ем, но тут просто такие большие куски в упаковке были. Ну и гречи бывает побольше. Ну, а также сейчас я вам покажу еще такой перекус. Это овсяное печенье, наверное, вам тоже уже знакомы. Можно по-разному их готовить, совершенно разные рецепты есть, просто на ваш вкус. Но я вот так вот готовлю с бананом, это на завтрак можно кушать, если вам, например, овсянка надоела. Я, например, овсянку вообще не люблю, и вообще не люблю никакие каши. Вот мое спасение это среди углеводов. Я нашла для себя зеленую гречку, потому что обычную гречку я вообще не люблю кушать. И вот такие вот овсяные печенья еще могу кушать среди углеводов. Доступных таких углеводов, которые как бы можно есть, если... Хотя макароны всякие, я это все тоже не люблю, но, например, макароны из твердых сортов вы можете кушать. В общем, вот вы это все перемешиваете, потом выкладываете на фольгу, предварительно разогреваете духовку, где-то на 200 градусов я ставлю. Просто лепите печеньки эти, и в духовочку через 10 минут ваши печеньки готовы. Они довольно-таки такие мягенькие получаются. Можно туда добавлять разное по вкусу, ягодки всякие, как хотите. Кто-то молочку добавляет, но это не рекомендую. Также еще иногда я делаю картофель себе в духовке. Без жира, без соли, без всего. Не так страшно, но это редко бывает. Кстати, мелко не режьте, потому что иначе упадет. Вы сейчас поймете почему. Очень мелко не режьте. Ну и вкуснее получается, когда такие толстые кусочки, потому что внутри такое мягенькое, все сочненькое. Тоже посыпаю перцем. Сейчас я много посыпала, но это все осыпется, пока будет готовиться, пока буду доставать, и там немного останется. Но я что-то очень полюбила острое в последнее время, но, и, конечно, я так долго не буду делать, все-таки это опасно, если много острого есть. В основном я ем все пресное. Ну, вот так вот выкладывайте, тоже разогревайте духовку, я на максимум ставлю. И вот получается вот такая вот вкуснотища с
индейкой, с брокколи, прям самое то, очень мне нравится. А в качестве жиров я ем вот эти вот орешки, фундук лесной. В ленте была акция какая-то просто, они 500 рублей стоит одна пачка, но там стоило 200 рублей, и я накупила сразу кучу целую. Еще в последнее время мы с Тёмой подсели на апельсиновый сок. Ну, я вообще обожаю апельсиновый сок, вы знаете. Ну и вот в последнее время мы просто постоянно его выжимаем, но только на голодный желудок ни в коем случае не пейте, а так, в первой половине дня без проблем можно. Я обожаю, просто не могу. И когда выпиваешь стакан, уже все, ничего вредного кушать вообще не хочется, как только стакан сока этого выпил. Обожаю, обожаю, вкуснотища. Еще в качестве перекуса я люблю делать такой фруктовый салатик легкий. Ну, я не ем виноград с бананами, вот банан только там использовала для овсяных печеньев, но это вообще редко бывает. Обычно я просто ем индейку с зеленой гречкой в основном. Это я вам так для разнообразия показала, что я ем, если уж совсем захотелось там чего-то, а так мне и однообразно нормально. Ну, в общем, я делаю такой фруктовый салатик из зеленых яблок. Это яблоки семеренко, я очень люблю их. Это сейчас мой любимый сорт. И с мандаринками как-то вкусно сочетается. Мандаринки дают сок, семеренко сладенький. Мне очень нравится в качестве перекуса в первой половине дня, пожалуйста. Ну и еще бывает, делаю тоже нам с Тёмой, если уж совсем тоже захотелось чего-нибудь такого эдакого, похожего на фастфуд, делаю такой ролл или домашняя шаверма, не знаю даже как назвать. Беру вот армянский лаваш, туда выкладываю разные овощи, это тоже можно по вкусу, вы можете разные вообще овощи туда класть, разное мясо, что угодно. В данном случае я буду готовить с печенью куриной, но в основном я использую тоже индейку. Просто вот здесь для разнообразия решила вам с печенью сделать. Ну, иногда я ем печень куриную, тоже когда надоедает индейка. Ну, иногда я ем морепродукты, но редко. Вот так вот все туда выкладывайте, как вам хочется, пожирней. И все, сворачивайте в духовочку. Ну, можно, конечно, чем-нибудь полить. Вот Тёме я поливаю, сейчас покажу. У меня такая маленькая шаверма получается. А вот для Тёмы я делаю большую. Еще побольше туда всего нафигачиваю. Вот, заливаю его этим йогуртом натуральным, там без всяких вкусовых. И вот такая вот огромная шаверма у Тёмы получается. Ну и в духовку буквально на 5 минут. И все. Больше 5 минут держать не стоит, потому что оно уже все слишком размокает. Лаваш этот становится слишком мягкий, потом сложно вообще это все кушать, все разваливается. Так что 5 минут достаточно. Ну так вкусно получается, сочно. Еще я очень люблю тоже салатик такой кушать. Ну вот ужинаю я в основном, не в основном, а только салатом с индейкой и брокколи. В основном, как бы это чаще всего буквально. Вот такой вот у меня ужин. В 99% случаев обожаю, просто очень вкусненько. Но иногда, вот как я уже сказала, для разнообразия я кушаю печень куриную. Вот так вот ее нужно оставить ненадолго в воде, чтобы кровь вышла, так скажем. Потом я на антипригарной сковороде жарю, без масла, разумеется, воду только добавляю. Ну, закладываю чесночком, чтобы посочнее, повкуснее было. Вот так добавляю воды, накрываю крышкой, чтобы чеснок дал свой вкус, чтобы печеночка была мягенькая. И оставляю на некоторое время. Ну и, конечно же, я тоже, опять же таки-то все перчу. Не могу. Пока что без перца, что-то подсело, и розмарин — это мои любимые приправы. Вы можете, в принципе, использовать разные приправы, просто смотрите на состав, ну, чтобы они не были суперкалорийные. И вот такой вот тоже ужин у меня бывает иногда. Ну, еще бывает тоже делаю, если совсем вечер, и, ну, как бы захотелось покушать, что-то перекусить, то я делаю такой легкий перекус в виде овощного салата. В основном туда входят у меня огурцы, немножко помидор и вот зелень. В этой зелени сейчас присутствует немного свеклы и моркови.
Но, конечно, вечером лучше не надо. Просто у меня сейчас так получилась такая овощная смесь, когда я снимала это видео. Но если вы совсем вечером кушаете, то не нужно употреблять именно эти овощи. Но вот можно сделать такой овощной салат, использовать белки яйца без желтков, если вы совсем вечером кушаете. И можете скушать это буквально там за 40 минут до сна, даже за полчаса до сна, если уж совсем хочется есть спокойно, ничего страшного. Но если вы это кушаете не очень поздно и жиров за день не перебрали, то можете добавить туда желтки и скушать спокойно с желтками. Но парочку желтков только в день, не больше лучше. Тоже очень вкусненько. Напишите тоже в комментариях, какие у вас есть любимые ПП-рецепты. Может быть, я возьму себе тоже что-то на заметку, или другие зрители моего канала возьмут на заметку ваши рецепты, так что пишите обязательно. Также ставьте лайк, если вам нравится такой формат, что я поделилась с вами рецептами, и вы хотите, чтобы я еще показывала разные рецепты, может, каких-то вкусняшек или еще чего-то. Я без проблем, если вы хотите, то пожалуйста. Также напишите мне, нравится ли вам такой формат, что я показала тренировку и как бы объясняла, что к чему, что почему я делаю. Хотите ли вы еще такое? Если да, то обязательно ставьте лайк и напишите об этом в комментариях. А также мне интересно было бы узнать, какой у вас тренировочный план. Напишите, сколько раз вы в неделю тренируетесь и как вы тренируетесь. Многоповторкой или вы прорабатываете с большим весом работаете, или вы работаете отдельно по разным группам мышц там через день, или вы сразу все группы мышц прорабатываете за тренировку. Напишите, пожалуйста, мне будет очень интересно почитать. Если хотите похудеть, пишите мне на почту сообщение «Хочу похудеть». И все, мы с вами увидимся очень скоро. Не ленитесь там, пошите, лето скоро, так что давайте, чтобы у всех были крутые фигуры. Люблю вас, ребятки, пока! Определенное количество раз. Сейчас я работала тоже на, я уже не помню, кстати, на 15 или на 12 повторений. Вроде бы на 15. Да, я в этой тренировке все в основном на 15 делала. Потом я поставила сразу без отдыха, поставила противовес чуть побольше и еще сделала сколько смогла. Я уже не помню точно. Ну и подтягиваний я сделала только 2 подхода, но вот в таком стиле, что сначала с маленьким противовесом, а потом сразу же ставлю больший противовес и делаю еще добивочный. Потом перехожу к следующему упражнению. Здесь тоже внимательно следите за тем, чтобы делать движение четко за счет спины. Вы лопатками подтягиваете, ну как бы сводите лопатки и мышцами спины подтягиваете к себе ручки. Не руками работаем, не локтями, а все за счет спины идет. Пожалуйста, концентрируйтесь, чувствуйте свои мышцы, над которыми вы работаете в данный момент. Не делайте просто так, не тягайте. Ну, разумеется, опять нужно попить, как же без этого. Отдохнуть и сделать еще. Здесь я тоже работаю на 15 повторений. И это упражнение я сделала 3 подхода. Далее я опять возвращаюсь к гравитрон, чтобы проработать свои трицепсы. Руки я особо не прорабатываю, потому что они у меня очень отзывчивые и очень быстро растут. Мне это не нужно. Жалко, что у меня попа так не растет, как мои руки. Но все равно их нужно прорабатывать, потому что мышц вот после этого долгого перерыва без тренировок у меня мало осталось, и я не хочу, чтобы у меня где-то что-то висело, мне нужно качественное тело, поэтому я прорабатываю все мышечные группы. Ну и тут также я сначала поставила вес побольше, точнее маленький противовес поставила, чтобы мне было тяжелее, а в следующем подходе я уже сделала противовес побольше, потому что сил осталось меньше, и вообще тренировка такая довольно-таки сложная, энергозатратная. Но я стараюсь выкладываться на каждой тренировке. Если уж пришла в зал, то паши. Не надо так, что пришла в зал и балду пинаешь, ты скажем, да, чисто там пару упражнений сделал такой и пошел довольный.
Делаю я здесь по 15 повторений тоже. Ну, в данной тренировке у меня многоповторка, и я работаю на 15 повторений. Не забывайте пить обязательно, конечно же, после каждого подхода маленькими глоточками, потому что вы потеете, вашему организму нужна дополнительная вода. Ни в коем случае не пренебрегайте этим. Ну, а я продолжаю. Тут также я делаю в этом упражнении, делаю 3 подхода в данный момент в этой тренировке, и также по 15 повторений. Собственно, с этим весом я так и работала все повторения далее. Больше не повышала на этой тренировке. Ну а потом я перешла на разведение ног. Я всегда делаю это до отказа, это упражнение. Тоже старайтесь пошире разводить и сжимайте ягодицами именно. И я сначала ставлю большой вес, делаю сколько могу, я здесь даже не считаю, просто делаю до просто нереального жжения, как с прессом ситуация, потому что это такое более добивочное упражнение уже. Потом, когда сделаю до отказа, я как бы уменьшаю вес на одну плиточку, делаю еще, потом еще уменьшаю, а после этого я переношу корпус вперед и делаю вот в данном виде это упражнение, продолжаю делать, тоже как бы уменьшая вес раз от раза. Но я здесь не отдыхаю, просто добиваю ягодицы, направляю туда кровь, чтобы все прям там налилось кровью. Очень крутое упражнение, конечно, но это не заменит вам приседания, это просто уже как добивочное упражнение в конце, ну или в самом начале для тех, кто плохо чувствует ягодицы. Ну а потом я пошла на, соответственно, отжимания в гравитрон, подтягивания. И сразу ко мне подошел какой-то парень, как только я туда пришла, ну я имею в виду, что как назло, не дал мне подтягиваться спокойно. Но, в общем, я сначала ставлю маленький противовес, относительно маленький противовес для меня. Делаю галочку, поставил, смысла в этом нет, можно тогда вообще не ходить. Если уж пришли в зал, то потратьте время в полную силу и выложитесь, и проведите тренировку как следует. Но у меня тут все подзабилось, и я просто немножечко растянулась после подходика. В общем, этого упражнения я тоже сделала. Это обратное отжимание. В гравитроне я тоже сделала их 3 подхода по 15 повторений. Далее я иду на пресс. Это упражнение, я думаю, всем знакомо. Тоже старайтесь здесь работать чисто за счет мышц пресса. Прижимайте, спина и ягодицы ваши должны быть прижаты к спинке. Старайтесь не прыгать и делать просто подконтрольно за счет мышц пресса. Это упражнение. Тут я не считаю никогда, я вам уже говорила, что в прессе я никогда не считаю. Делаю просто до отказа, сколько могу, и даже если я уже под конец не могу выпрямлять ноги, то я все равно делаю уже с полусогнутыми ногами, кое-как, там еле-еле подтягивая, но делаю, пока уже просто полнейший отказ в прессе не наступит, что я уже вообще не могу сделать ни одного разика. И это лучше всего. Потом, после этого упражнения, сразу иду делать на коврик упражнения, не отдыхаю, отдых просто пока я дошла до коврика. И тут тоже начинаю делать все эти упражнения, которые на мне хорошо работают, которые я чувствую хорошо. Начинаю делать до отказа, не считаю ничего, просто делаю одно упражнение. Как только у меня жечь начинает нереально, я буквально там 10 секунд отдыхаю и перехожу сразу же к следующему упражнению. Это, кстати, упражнение я в Тодосе узнала, когда еще там занималась, выступала с ними. Мне так нравилось, нам включали музыку громко, и мы делали это упражнение все, и когда музыка затихала, такие оры, было смешно. Это упражнение тоже очень крутое.
но не разбалтывайте себя. Тоже поднимайтесь за счет мышц пресса. Обязательно. Прожимайте пресс хорошенько. Пресс любит жесть. Он любит, когда вы его прорабатываете прям по полной. Ну и, конечно же, куда без этого упражнения вы тоже, это вот не подходит. Но это не значит, что вам подходит такое. Возможно, вам нужны постоянно похожие тренировки или вообще другое количество подходов, другое количество, другие веса и вообще другая специфика. Потому что мы все разные, у нас разное телосложение и вообще много разных моментов, поэтому всем нужно индивидуально подбирать. Поэтому я и прошу девочек мне присылать свой вес, свои фото, свою историю, свою, чем вы занимались когда-либо, свои параметры, уровень выносливости, чтобы максимально подобрать лучшие тренировки именно для вас, составить наиболее эффективную программу. Поэтому, если вы хотите этого, хотите заниматься со мной, хотите, чтобы я вам подобрала программу наиболее эффективную для вас, то пишите мне на почту сообщение «Хочу похудеть». Но я делаю выпады по 15 повторений каждой ногой. Выпады, те же приседания, то также движение начинается от отведения ягодиц, а не от сгиба ноги в колени. Также делайте подконтрольно, прожимая ягодицы, а не лишь бы поскорее сделать и бросить эту штангу. Выпады я сделала 3 подхода по 15 раз каждой ногой. Теперь перехожу к тяге. Тоже тут очень важно все делать, естественно, за счет ягодиц. И низко не опускаемся в данном виде. И поднимаемся тоже четко за счет того, что сжимаете ягодицы. Я делаю сейчас 15 повторений и потом сразу же по одной ноге тоже по 15 повторений. Это вы просто отставляете одну ножку назад, давите на пяточку впереди стоящей ноги и как бы вес тела на впереди стоящей ноге, соответственно, и тоже также за счет сжимания ягодицы вы себя поднимаете. Это просто убийственно. Те, кто не чувствует ягодицы, в данном выполнении точно почувствуют. Правда, я так стою со стороны, как будто бы я писать хочу. Довольно-таки смешно, но как есть. Но очень крутое вот такое упражнение. Ну и дальше, после того, как я тоже 3 подхода таких сделала, что 15 раз 2 ногами, и потом по 15 каждой ногой, это 1 подход, и так 3 подхода, я перехожу к жиму сидя. Делаю с широкой постановкой ног, давим также на пяточки. Сейчас у меня там висит 40 килограмм с той стороны, если вам видно. Вот, потом я сделала 1 подход, повесила еще 20-очку. Привет! Сегодня я покажу вам свою тренировку на жиросжигание и упругость. Покажу вам свои любимые ПП-рецепты, так как вы меня тоже давно об этом уже просите. И еще расскажу про нашу новую квартиру и покажу кое-что про это. Ну а сейчас я уже вовсю разминаюсь. 5 минут до первого пота, как всегда. Кстати, видео «История моего тела» оказалось сделать сложнее, чем я думала, так как большинство старых фото на жестком диске, который год назад упал и накрылся. Но я постараюсь в течение недели как-то решить эту проблему. Кстати, если у вас есть советы, как восстановить жесткий диск, пишите в комментариях. Но я уже делаю разминочный подход. Делаю его с пустым грифом, соответственно. Делаю 15 повторений. Далее вешаю блины по 5 килограмм с каждой стороны. И с этим весом буду делать тоже 15 повторений. Это у меня тоже как разминочный подход. Я сейчас, в принципе, пока работаю с легкими весами, не более 30 килограмм плюс вес грифа. Так как я все еще подготавливаю тело после годовалого перерыва и послеоперационного периода к более тяжелым нагрузкам, а также оттачиваю технику. Конечно, тело помнит технику, но чтобы переходить к более тяжелым нагрузкам, надо отрабатывать ее получше. Обязательно, девчонки, обязательно серьезно относитесь к технике. Пока не уверены в ней, не повышайте нагрузку, чтобы не было травм. Обязательно концентрируйтесь на мышце, которую качаете, сжимайте,
прожимайте ее, старайтесь совершать движения четко за счет мышцы, которую вы качаете в данный момент. Ни в коем случае не перекидывайте нагрузку с ягодиц на спину и не поднимайтесь за счет спины ни в коем случае. Если сил не хватает и такое начинает происходить, то заканчивайте упражнение. А я повесила еще по 5 килограмм с каждой стороны, итого у меня получилось 20 килограмм плюс вес грифа. Сегодня я буду работать с этим весом, 4 подхода по 15 повторений. Первые 2 разминочных подхода не в счет. Сейчас у меня вот такая интенсивность тренировок, и, точнее, сейчас у меня интенсивная довольно-таки тренировка в этот раз, но я меняю интенсивность и рабочие веса, и количество повторений раз от раза. В данный момент